давай синхронный прыжок. Сейчас поплывем. Да, ну потом завтра прыгнем синхронно и там хорошо, красиво рыбкой. Вместе со мной сейчас прыгнешь, я тебе это направлю. Не вместе со мной, я тебя буду управлять. Ну, красиво. Красиво, хорошо. Еще красиво учиться рыб. Красиво двумя, аж это двумя обычно, нет? А дальше все серьезно в прыжках двумя толкаешься вот так. О, уже ровно как. Ровно. Ровно дошки сложила, хорошо. Ага. Да. Рид, с верхушки прыгни. Рид, прыгни с верхушки. Давай.
Давайте, надо уже начать разминаться. Слишком много. Ты самая быстрая, давай. А сейчас я поплыву. Так. Свет плывешь? Звенит в ушах сначала суп, потом конфеты. Здесь дисциплине позавидует Моссад. Ребенка ждут одни жестокие запреты. Ни шагу влево по дороге в детский сад. Суровый бой идет, за ним идет папаша. На поводке коротком нынче girls and boys. Надели шапку, руки с мылом, съели кашу. Все под контролем, не бойся. Все под контролем, не бойся. А мы прикованы к роялям, скрипкам, арфам. За нас привыкли все родители решать. А нас настолько плотно обмотали шарфом, что детвора ушами учится дышать. Суровый гёл идет, за ней идет мамаша. На поводке коротком нынче girls and boys. Надели шапку, руки с мылом, съели кашу. Все под контролем, не бойся. Все под контролем, не бойся. Пойти под солнышком, побегать без панамки. Плеснуть на сон грядущий скотчем лимонад. О-о. Малыш попросит разрешения у мамки. А малышу слегка за 40, он женат. Не ешь мороженку, покуда не подтает. И будь на связи даже с ночи до утра. Но вот такое поколение подрастает. Все под контролем, ура! Знакомство в интернете сплошное ай-лю-лю. Ах, как же я гордилась, что Ленчика люблю. А ты не на Титанике с шампанским при свечах. А ты в однушке в Митино на мамкиных харчах. А ты не Ленчик, а я была молодец, так Света. Рада, что Леонардо мой путь. Психиатр рада, и кто осудит мечты о Голливуде, люди? Я в Голливуд билет купила, дура! А ты не Ленчик. Не знала, не гадала, самой теперь смешно, что ты 15 000 попросишь на кино. Как может быть мошенником любимка и кумир? Я 30 000 отправила тебе на карту мир. А ты не Ленчик, а я была так рада, что Леонардо мой пупсик отрада. И кто осудит мечты о...